Добрый вечер, дамы и господа. Поставил вот такую вот печь. Кёнигсхюте 1012. 5,4 киловатта до 75 или там 90 квадратных метров. Печь выпуска 90-х годов, Германия. Вот. Никогда ранее до этого ничего не делал подобного. Сделал вот дымоход, сэндвичи, голая труба миллиметровая. Вот замеряю. Упало до 100 при закрытом шибере. Сэндвич нагрелся до 45. Далее голый проход ППУ пока ничем не заделан. Вот. Как говорится, первый раз затопил. Печь горит хорошо. По поводу, значит, регулировки заслонки шибера поддува. При нагреве стоит биметаллическая пластина, она срабатывает сама. Потому что смотрел. Вот. Печь в режиме тления. Вот. Там шамот. Все такое. Меня вот нигде не могу найти. Зачем нужен вот этот ключ? Вот такой вот интересный. Ну, понятно, что там что-нибудь там открывать, там подымать. Вот. Просто нигде нету инструкции. Нигде ничего подобного я в интернете не нашел. Может, кто знает, подскажет. Всех благодарю.